Приветствую! В этом видео мы с вами поговорим о том, как же можно влюбить практически любого мужчину. Ну что ж, поехали. Итак, мы с вами прекрасно знаем, что чем больше вы мужчину любите, тем зачастую меньше получаете, к сожалению. Чем больше для него делаете, тем больше вас динамит. И вы наверняка эту закономерность в собственной жизни замечали. В чем же дело? Мужчины обманывают, что ли? Когда говорят, я хочу, чтобы ты меня ценила, чтобы ты меня любила, понимала и прочее. Нет, они не врут. Это все правда. У них реально есть такое желание. То есть это можно назвать определенным чувством голода. Но есть один нюанс. Женщина считает, что если мужчина этого хочет, то есть я сейчас ему это дам сполна, дам с избытком, дам много, и тогда я буду ему нужна. То есть, чем больше я ему это дам, тем лучше. Утолю его голод. И тогда, он будет во мне нуждаться. К сожалению, так не работает. Вот вы представьте просто, что вы сейчас завтракаете или обедаете, допустим, и одновременно смотрите это видео. Вот если вы испытываете чувство голода, и кто-либо вас накормил, то вы 10 раз скажете спасибо этому человеку, кто вам приготовил еду и организовал завтрак, или обед. Так как с мужчинами. Он вас отблагодарит, если вы его покормите, при условии, что это чувство голода у него есть. То есть чувство голода есть, вы его покормили, он покушал, здорово, классно, спасибо. А часто образуется ситуация, когда мужчина уже сытый, а вы пытаетесь до сих пор чем-то его накормить. И говорите, дорогой, вот тебе черная икра, лобстеры эти, омары. А он такой, опять лобстеры. Меня уже тошнит от этих лобстеров. Неважно, чем вы его кормите. У него чувства голода уже нет в принципе. И в этот момент многие женщины могут задать логичный вопрос. Типа, что получается? Я должна выбрать мужчину, которого я не люблю, и тогда он будет меня любить. И тогда все будет хорошо. Но я же тоже, Лев, хочу мужчину любить и что-то ему отдавать. Я хочу, чтобы все было взаимно. Дорогие дамы, нюанс в следующем. Что женщина, как правило, подразумевает под тем, что она любит мужчину? Вот когда приходят разные девушки, женщины на обучение ко мне и спрашивают, в том числе, как вернуть бывшего. Кстати, если вы хотите, чтобы не только бывший к вам вернулся, а в принципе ваши отношения улучшились, если вы хотите, чтобы они появились, ваши отношения, новые, здоровые отношения, то переходите по ссылке под видео. Кстати, я приготовил для вас марафон «Единственное желанное», марафон по раскрытию своей сексуальности без пошлости. Это бесплатно, и там очень-очень интересно. Это серия классных вебинаров, очень полезно. Все подробности по ссылке под видео. Мы возвращаемся. Так вот, я задаю этим девушкам, которые собираются вернуть бывшего, вопрос. Опиши вообще плюсы, минусы, особенности характера твоего мужчины. А самое главное, почему ты желаешь быть с этим человеком, быть с этим мужчиной. И знаете, в большинстве случаев женщина не может сказать, что это был самый любвеобильный, самый заботливый, самый верный, самый любящий мужчина в ее жизни. Она не может так сказать. А очень часто наоборот. Довольно токсичные, грубые, безответственные мужики. Возникает вопрос,
А что тогда этих женщин заставляет там, да, пытаться выстроить отношения со своими бывшими мужчинами? Ну вот типа люблю и страдаю. А что это такое? Любовь ли это вообще? Нет, это не любовь, это эмоциональная привязанность. Возможно, он цепляет вас за ваше самолюбие или дает чувство безопасности, которое вам не хватало в детстве. Или за счет его там, токсичности вы можете быть маленькой девочкой, а для вас это важно. А вообще, как правило, маленькая девочка берет образцом любви отношения своих родителей или опекунов. И если папа, например, стебал маму при всех, а перед сном там, поднимал на нее руку, то девочка пропитается этой моделью мужского поведения. Она возьмет эту модель на веру, потому что для ребенка родители — это истина в последней инстанции. От них зависит выживаемость, да, и их нужно слушать. Так вот, образцом мужественности для нее будет мужчина, который там, подкалывает или стебет женщину при других, да, и бьет перед сном. Она будет себе объяснять такое поведение токсичное какой-то харизмой мужской, сложным, интересным характером, чем угодно в меру своего интеллекта. И чем умнее женщина, тем изощреннее и красочнее будут оправдания токсичности мужчин. А добрые, внимательные мужчины будут для нее там, подкаблучниками и тряпками. Вернемся к теме привлечения мужчин. Как правило, женщины играют с мужчинами. И возникает много вопросов. А когда там, вам ему написать? А как часто писать? А как много проявлять к нему чувств? Да? От этих вопросов можно отказаться, если вам реально важен сам человек с его качествами личности, да, с его там, особенностями характера, а не та одержимость, другими словами, эмоциональная привязанность, которую вы самостоятельно внутри себя создаете. Многие женщины сразу задают вопрос: а как же быть, если я совсем не буду проявлять никакой инициативы там, и не буду сближаться, и вообще мужчина тогда со мной не будет общаться? Мужчины сами там, меня не будут находить и знакомиться со мной. Это правда. Но это можно делать по-разному. Назовем это прикармливание. И можно просто показывать, что, например, ты просто его рассматриваешь в качестве там, да, какого-то вот партнера в общении. Да, он тебе интересен, в принципе, но не более того. И тогда у него чувство сытости появляться не будет. Вспомните свои отношения, которые не совсем удачно завершились. Или просто был ряд свиданий с одним мужчиной. Вначале все было хорошо, вы ему нравились. А потом в какой-то момент вы его перекормили собой. Поэтому можно прикармливать. Тут нужно помнить, что тратить собственные усилия лучше не на него, не на какие-то приемчики, а на то, чтобы поднять свою объективную ценность. То есть привлекать более качественных мужчин за счет того, что вы становитесь более интересной личностью, более интересной женщиной, а не потому, что вы узнаете какие-то хитрые психологические крючки и ловушки. Так вот, дайте мужчине шанс самому влюбиться в вас. Не доказывайте ему, что там, вы лучше, не объясняйте, не внушайте ему это. И что важно, не заставляйте его влюбиться в вас. Будьте интересны для самой себя и подкармливайте его вниманием очень и очень дозированным. Не с целью влюбить, а потому что он лишь небольшая часть вашей жизни.
Клиентки, которые меня обучаются, часто рассказывают, что там ушел муж там, или парень, неважно. В общем, переживала, парилась, нервничала. И другие мужчины в этот момент не цепляли. Но проходит месяц, и с ними активно начинают знакомиться разные интересные мужчины. И вот уже с одним девушка, там одна клиентка пошла попить кофе, с другим в кино, третий там цветы навстречу принес, четвертый что-то еще. Причем это только начало обучения. Только начало обучения. И женщина как бы полностью еще не прокачалась, то есть объективно. Она не поменялась относительно, да? Ну, обычно такие вещи происходят в середине курса или ближе к концу курса. То есть личность осталась та же, а результаты совершенно другие. Все дело в том, что у этой женщины, у таких женщин нет цели нравиться этим мужчинам, новым поклонникам. То есть она к ним изначально немножко безразлична. Почему? Потому что она по-бывшему страдает. Время-то прошло маленькое. И новые поклонники для таких женщин лишь маленькая часть их жизни. И она, ну, эти женщины, они этих мужчин вписывают там как бы вот в последние какие-то вот окошки в их расписании. И поэтому все получается с мужчинами. То есть такие женщины не повышают важность этих встреч. И мужчины начинают тянуться самостоятельно. И сейчас я хочу передать вам вот самую важную суть этого видео. У меня часто обучаются довольно-таки известные там, медийные женщины. И у них там, роскошные карьеры, большие состояния в плане денег, много возможностей. Многих из них вы знаете. Там, и по Инстаграмам, и по другим соцсетям. И они вообще кажутся довольно-таки идеальными женщинами. Но здоровых отношений у них не бывает много лет. Из чего я начинаю во многих своих программах? Я объясняю одну важную вещь. Эта вещь называется нуждаемость. Это не имеет никакого отношения к деньгам или соцстатусу. Как только вы общаетесь с мужчиной, показывая, что нуждаетесь в нем, все общение очень быстро закончится. Или превратится в токсичное. То есть там, где вас будут использовать. Вот попытка привлечь мужчину специально набором техник или фишек, уделяет ему много времени, сил, внимания, продумывая фишки, думая об этой ситуации, об этом мужчине или об этих отношениях с этим мужчиной. Это все обречено на провал. Какой самый сильный трюк? Снять внимание с мужчин. Перевести фокус на процесс получения удовольствия от любой коммуникации с любым человеком. И вписывать мужчин в свое расписание по признаку, как бы, есть время — вписываю, нет времени, ну, как бы, переношу на потом. Понижайте значимость свиданий, звонков, переписок и даже секса. И тогда мужчине будет мало, и он захочет еще. Он будет голодным, понимаете? Развивайте себя одновременно с этим. Начните с сексуальности. И тогда мужчины будут просто вами очарованы. И они будут бороться за ваше внимание. По прокачке сексуальности под видео будет ссылочка, там вся информация про бесплатный мастер-класс «Единственное желанное», марафон «Единственное желанное». Лайк, если было полезно, пишите вопросы в комментариях. И вообще, что думаете по этому поводу? Успехов. Пока.